Николай Некрасов, внимая ужасом войны. Внимая ужасом войны, при каждой новой жертве боя мне жаль ни друга, ни жены. Мне жаль ни самого героя. Увы, утешится жена, и друга лучший друг забудет. Но где-то есть душа одна, она до гроба помнить будет. Средь лицемерных наших дел и всякой пошлости и прозы одни я в мире подсмотрел святые искренние слезы, то слезы бедных матерей. Им не забыть своих детей, погибших на кровавой ниве. Как не поднять плакучей иве своих поникнувших ветвей?